Третє місце, яке вони завоювали, і вдячний і нашій команді на чолі з Артуром Дзегасом за те, що вони вийшли у п'ятірку найсильніших теж на європейському чемпіонаті. І це означає, що ми на Кубку Європи будемо виступати всіми командами. Хотів би, по-перше, подякувати нашим тренерам Володимиру Івонову, які. Тренує жіночу збірну, давайте його привітаємо. Руслана Савдохова. Артура Дзерасова не <плес> бачимо. назвати імена всіх тих, хто завоював медалі. медалі. Золота медаль Бан Блонів. Средние медали. Андрей Яценко, Юлия Аркач. Оксана Гергель, Татьяна Кит и Александр Чернецкий. Бронзовые и Ибрагим Алдахов. Каладжи благиня. Олен Засієв. Синон Гатулов. Алла Черкасова. Аліна Макіня, Ганна Василенко Аркадро Цимбалюк. Це наша зеркова команда. Всіх представ, сподіваюсь, нікого не забув, що забув. Мені особливо. Хотів би перейти і надати слово нашим тренерам і спортсменам, що за волоском призери. будь ласка, Жан, що, скажи про турнір трошки, про свої відчуття, як ти перемагав. Ну, слава Богу, для мене турнір сподівався благополучно, подачив хороші життєві, вдячно розвевся, добре виступив. Вот. Конечно, жалко, там у нас были такие моменты, что мы могли 120, 130, точнее, быть сейчас одной золотой медалью 98 у нас украли одну медаль. Ну, будем тренироваться и не допускать таких упущений вот. Хотел бы поблагодарить весь тренерский состав, вот, министерство министерства в лице министра вот, за то, что как можете, так нас поддерживаете. І вот. будемо сподіватися, що поддержки будуть кріпше, сильніше для того, щоб ми хорошо з олімпійським містам і дайварі для України злодей на можна більше. Дякую. Будемо все раду. Ви не лише довіра народу України будете виправдовувати, а ми будемо оправдовувати нашу довіру. Тобто допомагати можемо. Один будь ласка, вище поставки не так. Это главный тренер нашей женской команды. Конечно, у нас команда объединительная, но ждать, что мы их золотую медаль, хотя бы, хотя бы, одну. Но кто видел соревнования, видел, что у нас украли одну медаль, это стопроцентную, это Юрий Кач И на следующий день все, все жюри, которые заседало признали эту ошибку, но регламентование не позволяет поменять результат. И немножко дальше испортили схватку и у нас вот молодой нашей спортсменки Татьяна Китт, которая тоже это действие, которое они испортили, решила, тоже схватки можно сказать. В принципе, мы повезли состав, который планируется на лицензионные, примерно на лицензионные турниры. Просмотреть этот состав уже, как они будут выглядеть на европейском отборочном турнире. Ну и получилось вроде бы ничего, но еще надо поработать немножко, еще времени у нас есть, исправить свои ошибки. Постараться сдавать как можно максимум медалей на европейском турнире. Ну и потом уже оттуда уже следовать на второй стороне и хотелось бы дальше, чтобы без этого не случилось, чтобы мы сразу взяли все медали, все пять но это спорт. Как Тут все бывает. Мы тоже думали, что будет золото, но не получилось. Ну а команда выиграла. И это приятно, что не только мы выиграли, а нас выиграла в общем команду. Все три вида победили. Обошли россиян на одно очко. Это очень приятно. Очень дружный коллектив. Наша сборная, все три вида. И девочки болели за ребят, и мальчики болели за девочек. очень-то очень приятно, что у нас единая целая, единая команда. Это очень радостно. Ну, я просто могу просто не наперед, а в начале года вспомнить, когда мы к вам пришли. За министром, и когда сказали, что есть киевский турнир, который два года мы не проводим, и когда вы оказали помощь, и хочу с этого начать, что этот турнир, конечно, дал очень хороший толчок для сборной команды. И вот, пожалуйста, вам результат. Я не сомневаюсь, что у нас, конечно, еще впереди лицензионные турниры, но у меня уже даже сомнений нет, что мы и там хорошо выступим, и у меня даже сомнений нет, что на Олимпиаде Рио мы тоже успешно выступим. Потому что вот я так думаю, знаете, приметы, как год начнется, так он должен закончиться. Поэтому я думаю, что у нас будет успех. Спасибо вам всем большое.